Сильный ветер накануне повалил несколько деревьев в Рыбнице и Бендерах. В одном случае дерево упало на машину. Пострадавших, к счастью, нет. Наш гидромет о штормовых предупреждениях говорит заранее. И это не просто слова. Такая погода небезопасна. Важно знать несколько правил. Лучше, конечно, исключить нахождение на улице при сильном ветре. Закрыть окна, двери в доме. Если же вас все-таки ветер застал на улицу, то лучше, конечно, укрыться в каком-либо помещении. Не нужно находиться возле отдельно стоящих деревьев, возле аварийных деревьев, каких-то рекламных щитов, металлических конструкций. Специалисты оперативно распилили и убрали все поваленные деревья.